Я не задоволен тими помелками и недоликами, а иногда очевидными организационными прорахунками під час запровадження новой системы. В кількох областных и районных центрах, даже в Киеве, центр регистрации открылся у погано пристосованных, не дуже зручных для граждан местах, на околицах чи у важкодоступных районах. В Киеве, например, аж били аэропорту Жуляны. А тим фактом, что граждане были плохо проинформированы про месяц и час работы центров регистрации, вообще не имеет оправдания. В результате выникали черги не меньше, чем сейчас в БТИ. Практично отсутствует информация в Державном реестре речевых прав на нерухомое майно, который продолжит наполниться, пока еще большей частью за заявницким принципом. Такая ситуация выникла через то, что большинство БТИ ввели в регистрационные справы в паперовом выгляде, так как реестр собой электронную базу данных. Чему информация с баз данных БТИ не была вчасно перенесена до реестру? Уряду уже довелось терминово втручаться в ситуацию. Я подал назвільник у укордіж реєстру. Я також доручив віце-прем'єр-міністру Вилкову Олександру Юрьевичу разом з Минюстом та Мінрегіонбудом рабочую группу, створити робочу групу, яка повинна в найкоротші терміни усунути всі проблеми і прорахунки в організації цієї роботи.